Здравствуйте, добрый вечер. У меня проблема, и у сына была. Значит, сын начал с годика кашлять. Сначала я думала простуда, начала лечить. Лечились, а она не проходит. Тогда я поняла, что дело все-таки не в простуде. Мы обратились к врачу, ну, нам предположили, что это аллергия. Вот. Потом мы поехали в областную больницу, там уже пульмонолог посмотрел, аллерголог, поставили аллергию нам. Периодически вот у него была аллергия, была у него 3 года. Это постоянно хронический кашель. И в садик тоже нам воспитательница говорила, почему у вас ребенок в садик с кашлем ходит. Я ходила в больницу, брала справку, что это аллергический кашель, приносила воспитателю, чтобы нас в садик пускали. Утром приводишь ребенка в садик, и вот он по утрам вот особенно откашливался, и вот приходишь, там, пока он раззывается, значит, прокашливается, все родители на меня вот так вот поворачиваются с таким взглядом, что ребенка больного привела. Но я уже по кашлю, я понимала, какой кашель у нас норма, а какой уже перешел в бронхит. Потому что периодически, ну так как там вот эта, видно, патогенная флора постоянно присутствовала, у нас очень часто были бронхиты. Вот. Иногда случались приступы такие ночью, сухого кашля, он прям задыхался, кашель просто не прекращался, он кашляет, уже весь там покраснел, из сил выбился и не проходит. Мы купили увлажнитель воздуха, но это не помогало, вообще никак не помогало. Мы его поднимали, когда он кашлял ночью, шли, делали ему ингаляцию с бердуалом, мантеллар давали, там теплую водичку, ну, часа 2 он там мучился, потом успокаивался, засыпал. Вот, и потом в какой-то момент мы прошли, ну, я когда познакомилась с человеком из кораллового клуба, мне порекомендовали пройти противопаразитарную программу. Мы прошли эту программу, и я как бы сразу не заметила результат. Я его заметила только спустя почти год, наверное. Потому что, как-то сразу я не отреагировала, не знаю почему-то. А потом такая мне раз что-то щелкнуло, так он же не кашляет. И сколько он уже не кашляет, уже больше года получается. И я сейчас даже не помню, когда мы последний раз делали ингаляцию. Потому что, вот не помню, я не могу вспомнить. Точно уже, наверное, больше года назад. Вот. И никаких бронхитов у нас не было. Было там в течение года, может, посопливил немножко, но так вот до кашля такого прям серьезного ничего не доходило. Бронхитов не было. Вот. И у меня была аллергия, не с рождения, а приобретенная. Это после того, как я родила детей, у меня начала высыпать крапивница появляться. На лекарства. Я лечила бронхит, и выпила таблетки, у меня высыпало. Прям ноги сильно чесались, очень сильно иногда высыпало по телу. Последнее вот обострение, помню, что сильно высыпало на ногах. Зуд сильный, таблетки прописали мне, даже капельницы в какой-то момент прокапывали в больнице. Я очень не любила эти таблетки, потому что я и так, как сонная муха ходила, я чувствовала, что я непродуктивная, мне хотелось там вечером что-то поделать, еще когда детей спать положу, там как-то, даже днем бывало там, да, и я все время вот хотела спать, и плюс еще эти таблетки, я вообще просто ходила и спала, вялая такая была, сонная, да, и я очень меня это мучило. Вот, тоже вот мы всей семьей, получается, противопаразитарную программу прошли, и тоже вот у меня с тех пор вот уже, я не знаю, это год был зимой, в декабре, да, а уже получается август. Вот сколько уже прошло, год и 8 месяцев, как у меня аллергии это нет. Вот, и я очень рада этому. Вот такие у меня результаты. И мы рады, что вы с нами, что такие потрясающие результаты, как у взрослых, так у детей. Аллергия – это не приговор, это всего лишь зашлакованное закисление организма.